Господь даровал ей нести послушание в этом святом храме, внутри и вокруг храма, как та пчелка, она трудилась на благо Святой Церкви и старалась немножко хотя нести то послушание, которое было у Пречистой Божьей Матери. Она хотела быть последней служанкой у той Госпожи, которая будет Матерью Христа Бога нашего. И вот такое небольшое послушание заслужила раба Божия Евгения. сколько бы раз я не спрашивая, болит ли что у вас, как у вас здоровье, все хорошо, улыбка на ее лице, отражала свет Христу. Ее светлая память останется в наших душах и сердцах. Только безразличный человек и сможет всегда прийти в храм и не зажечь свечу за эту рабу Божию Евгению. Она этого заслуживает, потому что не каждый сподобляется сегодня Пасхи Христовой, ведь литургия – это Пасха Христова, это самое ценное, что есть на земле. Сегодня была совершена литургия за новопредставленную рабу Божию Евгению. Бескровная жертва, агнец Божий, который, я надеюсь, омоет все ее грехи, вольные и невольные. Потому что Господь дал ей возможность, как раз неделю назад, когда мы с ней еще шутили, она улыбалась, масло соборования, причащения, Она говорит, что я знаю, что Матерь Божия не оставит моих детей, моего супруга Александра, близких и родных, у которого сегодня день ангела, святого благоверного Александра Невского. Ведь братья и сестры можно много о чем говорить, но ее душа, любовь нас сегодня собрала в этом святом храме. Никто не так просто пришел, чтобы провести ее в вечность. И святое личко, которое мы созерцаем, оно уже не требует ни материальной помощи, которую вы оказывали. Это ваша большая милостыня, большая лепта. Всех вы знаете, было очень приятно, что люди пишут, что все принимали участие, боролись как врачи, медицина, доктора за жизнь, рабу Божий Евгений. Но Господь требует тоже хороших людей в іной мир. Ведь вы знаете, и святые угодники Божьи тоже, Василий Великий, написал Божественную лютургию, Он теж ушел в молодом возрасте, вечность Богу. Ведь Богу тоже нужны добрые люди. Мы, живущие в этом мире, на этой земле, должны дальше продолжать нести миссию и... стать на то место, которое несла послушание в этом храме Евгения, принять участие в том послушании, смотреть за этими живыми цветами, растениями, которые ее радовали душу и сердце. Ведь вы знаете, все вы сюда приходите и говорите, как красиво. Это не мои заслуги. Это заслуги ее и ваша, лепта ваши труды, что столько труда влагалось, чтобы украсить и храм внутри, и вокруг храма. Это любовь человека. Без любви нельзя ничего делать в этом мире. И вот эта любовь была в сердце и душе Евгении. Пусть Господь сегодня услышать наши грешные и недостойные молитвы, чтобы каждый усердно помолился, чтобы каждый усердно попросил у Бога, у Пречистой Божьей Матери. Конечно, слезы текут, душа сжимается, сердце трепещет, что мы теряем такого дорогого человека. Но на это воля Божья. В этом мы ничего не сможем сделать. Кто рождается, тот должен и уходить из этого мира. Но самое главное, с чем ты уйдешь. Есть духовно позавидовать Евгений. Будем учиться жить так, как жила она. Для нее всех хватало и послушаний, и средств. Она старалась всем, чем могла помочь. Ведь самое главное, то, что сказал псалмопевец, да вот блажен тот человек, который заранее готовит себе место упокоения. И вот, братья и сестры, так и мы должны, ведь все мы православные христиане, ведь каждый простыми словами может Богу обратиться, помолиться, как ребенок, он не понимает смысла молитвы. Но Господь сказал, будьте как дети, войдете в Царство Божие. И вот такова была добрейшая душа у Евгении, как у младенца. Она старалась, старалась всячески угодить всем. То дай Бог, чтобы и мы все с вами помнили, не забывали, потому что у Бога нет мертвых, у Бога все живые люди. И вот она счастливая, что за нее и 31 приход нашим ведет в польском благочинении, 31 батюшка вытянул частичку, помянули ее по Чаевской лавре, во всех монастырях Киевской Лаври. Везде и всюду за нее идет сегодня молитва. Это великий дар Божьей Церкви. И вы должны помнить, что мы тоже прихожане этого храма. Нас тоже должны так погребать, коронить, как Евгению. Ведь каждый священник дорожит своим прихожанином. Он знает, сколько здесь уложено труда, труда ее и ваших трудов. И я еще раз низко всем кланяюсь, и кого нету сегодня в храме, кто принимал участие в жертве в лепке за здоровье Евгений. Пусть Бог вам вознаградит здоровьем, миром, пониманием, потому что счастливы мы, кто еще не заболел. Но и с этим надо смиряться, и святые водники болели. Как бы там ни было, нету человека без греха в этом мире, все мы с грехом. И вот, как бы там ни было, а любовь божественная дает человеку очищение. И самое главное, она соединилась в причастии со Христом. Я желаю всем нам, чтобы у каждого из нас был тот последний день, чтобы рядом был священник святыми дарами, и чтобы нас подобил и масло соборования, и святого причащения тела и крови Господа нашего Иисуса Христа. Аминь.